Заезжает клиент на автосервис. Что-то стучит. Блин, это просто вот не передать. Это все хуйня. Здесь что? Колесо не снято. Попытались открутить колесо. Да это пиздец. Вот как до такого можно доездиться, что, блядь, что-то стучит. Ну, ни хрена себе что-то стучит, блядь. Не, ну стучит нормально, смотри. Вот сейчас помотанул. Просто. Это просто пиздец. Блин, что камера не фокусирует. Пиздец.